Черное озеро, Казанская Лубянка. Улица Дзержинского, проходящая вдоль парка Черное озеро, с первых лет советской власти известна располагавшимися здесь зданиями НКВД, а затем КГБ и МВД. Деньги, деньги, деньги. Мир для богачей. Слова песни в исполнении легендарного квартета «Абба» для многих современных людей стали лейтмотивом, а преступники давно нашли эффективный способ делать деньги на деньгах. До того, как в оборот вошли монеты и купюры, люди использовали в качестве платежного средства самые разные предметы. На Руси меха пушных зверей, у жителей Бразилии валютой были перья фламинго, на Филиппинских островах – ракушки. Во времена Юлия Цезаря для этой цели использовали рабов. Специи, камни, украшения, листья табака, соль, ткань – все шло в оборот. В некоторых странах ничего не пропадало зря, и средством платежа были даже человеческие черепа. Позже в качестве денег стали применяться металлы. Чеканили монеты разных форм, но наиболее практичной оказалась круглая. Александр Македонский первым выпустил монеты со своим портретом, но рассчитываться металлическими деньгами было очень неудобно. В России для того, чтобы перевести 10 тысяч рублей монетами, нужны были 2 телеги. И поэтому для облегчения денежного оборота императрица Екатерина II в 1769 году издала манифест о выпуске бумажных ассигнаций. Фактически это были платежные расписки, их можно было обменять в специальных банках на медную монету. Защита этих новоявленных денег соответствовала техническим возможностям того времени. Уже были водяные знаки, рельефное тиснение, рисованные литеры, подписи должностных лиц. Типографская печать выполнялась в одну черную краску, деньги были односторонними. Во все времена государство ревностно оберегало свои денежные знаки. Но уже первые российские банкноты фальшивомонетчики научились легко подделывать. С тех пор мастерство в кавычках преступных монетных дворов выросло многократно. В 2006 году на рынках Казани появилось много фальшивых купюр. Торговые точки не были оборудованы детекторами, а продавцы не всегда могли на глазок отличить подделки. Осенью ко мне пришел покупатель, шаурму хотел купить. Деньги дает. Я смотрю, фальшивка какая-то. Наши милиционеры предупреждали, но я сразу в милицию. Со слов торговца был составлен фоторобот. И уже 13 октября 2006 года сбытчик фальшивых купюр был задержан. Им оказался нигде не работающий судимый житель Казани Константин Бустабанов. При личном досмотре при нем обнаружили еще одну фальшивую купюру. Он вызвал подозрение тем, что он ходил по разным палаткам и покупал мелкие предметы, а расплачивался все время крупными деньгами. И когда его с поличным поймали, выяснилось, что у него имеются при себе вот эти вот купюры достоинством 1000 рублей. Действовал он не один, и было выяснено, что сбывали они целой большой группой. Константин Бустабанов назвал имена своих подельников, рядовых сбытчиков. В эту группу входили также жители Зеленодольского района Татарстана Станислав Емелин, Роман Зотов, Павел Караваев, Вячеслав Ахмадулин. В ходе обыска по месту жительства Ахмадулина было изъято 60 купюр достоинством 1000 рублей. Было установлено, что организатор группы – Андрей Иванов. Иванов Андрей, организатор преступного сообщества, житель города Зеленодольска, член ОПГ Азатовский. Вот. Особо из себя ничего не представлял после того, как ОПГ распалось. Вот. Постоянно заработка не имел. Вот. Пытался заниматься мелким бизнесом, бизнес не пошел, появились долги. Вот. Но чтобы как-то избавиться от долгов, у него была машина, насколько я помню. Вот он решил данную автомашину продать. Вот. И по воле случая, вот, местом продажи стала Республика Дагестан. Там при
продажи этой машины садык в садык, часть денег вот, в качестве оплаты за приобретенный автомобиль дал Иванову фальшивки. Так как он ему дал фальшивок больше, чем реальная стоимость автомашины, то есть Иванов подумал, что сможет на этом еще заработать. Он же сам сбывать не будет и не хотел. Он вот нашел Ахмадуллина Вячеслава, то есть ему передал для реализации эти денежные средства. А Ахмадуллин, в свою очередь, нашел Бустабанова, Караваева, Зотова, Емельна, которые занимались сбытом как в городе Зеленодольске, Васильево, так и в городе Казани, где впоследствии были задержаны. Следствие выяснило, что в Татарстане работала не одна, а несколько групп по сбыту фальшивых банковских билетов. Оперативниками УБЭП было установлено, что поддельные купюры реализовывали на рынках, в киосках и торговых павильонах. Ненастоящими деньгами также расплачивались в такси и с частными извозчиками. В октябре 2006 года удалось выйти на другую группу сбытчиков, которые также орудовали на рынках Казани. Ко мне обратился продавец соседнего павильона с просьбой разменять 1000-ную купюру. Я ее разменяла. Позже обнаружилось, что купюра поддельная. Все признаки, вот выпуклость, дырочки, ленточка и на свет. Все было, да? Все было. Вот. Единственное, что потом, конечно, на нее там поплевали, потерли, и поползла краска. Были задержаны Азат Даутов, Мухаммад Али Байрамов. При личном досмотре у Даутова обнаружили 47 поддельных купюр. 20 банковских билетов по 1000 рублей Азат умудрился спрятать в помещении поста милиции, в котором их обыскивали на территории рынка Халитова. Но организатор всей схемы опять остался в тени. После того, как в республике задержали 2 группы, которые занимались сбытом поддельных денежных билетов, стали проводить мероприятия, был установлен примерный круг организаторов совершения преступлений и лиц причастных. После этого деятельность следственной группы, в составе которой была достаточно большой, велась в 2 направлениях. Первое направление – это установление непосредственно самих сбытов, совершенных участниками преступной группы, выявление поддельных денежных билетов, свидетелей, очевидцев совершенных преступлений. А второе направление – это установление лиц, которые организовали данную деятельность, и, соответственно, лиц, которые могли изготавливать поддельные денежные билеты. В октябре 2006 года в течение 10 дней в Казани задержали сразу 2 группы сбытчиков. Следователи интуитивно понимали, что они связаны между собой. У них один организатор и место изготовления фальшивок. Были подняты архивы по подобным делам, проверялись телефонные переговоры подозреваемых, проводились многочисленные экспертизы. Стали изыматься 1000-ные купюры, причем пошли они в очень большом количестве. Изучая внимательно под микроскопом, мы заметили, что на белых полях купонных денежных билетов имеются желтые точки. Мы заметили, что они имеют строго определенный рисунок, и тогда фирма Xerox опубликовала статью о том, что они определенным образом шифруют номера ксероксов и оставляют их в виде вот таких скрытых меток. Известно, что в них зашифрован не только конкретно модель печатающего устройства, серийный номер, дата даже изготовления. Мы не только те деньги, которые изымались в настоящее время, но и те, которые были изъяты раньше, мы все опять изучили и, вот так скажем, разложили на 4 кучки, относя их к 4 печатающим лазерным устройствам цветным. Помочь раскрыть преступление должны были выявлены экспертами так называемые скрытые метки. Можно провести аналогию со следами пальцев рук человека, которые у каждого абсолютно индивидуальны. Так и любой принтер, на котором печатают поддельные купюры, обладает индивидуальными признаками, которые остаются на бумаге. Сложность была в том, что не было методики. Были методические рекомендации, но это были очень старые из Москвы, там чуть ли не 97-98 года, то есть очень старинные. И поэтому это все опробовалось вот именно и из интернета это все искалось, это вот посылались запросы в разные компании, производители принтеров, но и они тоже неохотно раскрывали свои секреты. Татарстан оказался первым, и когда к нам потом через какое-то время приехали начальник ИКЦ Ярославльской области, он был так удивлен, как он, извините, конечно, за грубо такое слово, он сказал, меня девушки сделали. То есть, вот, понимаете, так получилось, что мы оказались вперед его, хотя он тоже этим очень интересовался, его ИКЦ тоже это изучал, но мы как-то Татарстан оказался более в этом плане подвижный и первый об этом заявил.
По результатам этих экспертиз следователям удалось установить факты сбыта фальшивых денег одного производства не только на территории Татарстана, но и Мариэл, Чувашии, Башкортостана, Самарской и Волгоградской областей. За что задержаны? За сбытие фальшивых монет. Купюры? Купюры. Какой? Тысячные. За что задержаны? За, как это сказать, за деньги такие нехорошие. Какие деньги? Тысячные. Настоящие, фальшивые? Фальшивые. Сбыт фальшивых денег? Ну, я менял. Мне давали, я менял. Сколько разменял? 11 тысяч. После задержания Бустабанова мы имели представление о иных соучастниках, которые входили в его группу. Но откуда осуществлялась поставка, нам ничего не было известно. Это стало известно только после задержания второй группы сбытчиков. Вот от этого мы уже планировали дальнейшие мероприятия проводить на территории Республики Дагестан по месту изготовления подделок, так как мы обладали уже на тот период времени информацией, что основной поставщик проживает именно в городе Махачкала. В результате оперативных разработок удалось выяснить, что в центре схемы распространения фальшивых денег находится Ибрагим Малаев, уроженец Дагестана. Он поддерживал связь со всеми задержанными, но ему удалось скрыться. Его след затерялся на родине. Малаев был объявлен в федеральный розыск. В ходе дальнейших оперативных мероприятий сотрудники МВД по Татарстану совместно с коллегами из ФСБ несколько раз выезжали в Республику Дагестан. Там провели многочисленные обыски и аресты. Было обнаружено и изъято оборудование, на котором печатались фальшивые деньги. Нас, в принципе, не ждали, не понимали, каким образом люди, которые находятся за 2500 километров от их города, могут к ним приехать и установить то, что они причастны к совершению этих преступлений. Дагестанский след наконец-то привел к лидеру группы фальшивомонетчиков. Выяснилось, что основателем незаконного денежного бизнеса был Адам Шахруддинов из Махачкалы. Именно он наладил производство фальшивых денежных купюр и стал подыскивать оптовых покупателей среди друзей и родственников. Так в бизнес втянулся Садык Садыков, также житель Махачкалы, который наравне с Адамом стал организатором производства фальшивых купюр. Садык Садыков через своего дядю Биаслана Садыкова 1967 года рождения, который жил в Зеленодольске, стал распространять фальшивки на рынках Татарстана. Здесь организаторами сбыта купюр стали также Андрей Иванов и Ахмед Магомедов. Фальшивые деньги привозили из Дагестана на поездах или автомобилях, соблюдая все правила конспирации. В ходе следствия было установлено, что поддельные денежные билеты участникам преступной группы доставлялись из Республики Дагестан как на автомобилях, так и железнодорожным транспортом. Они просто прятались в обшивку автомобиля, при этом, естественно, проезжались все посты и благополучно купюры достигали города Казани. Железнодорожным транспортом, то есть, купюры помещались в ручной кладь и, соответственно, также прибывали в город Казань. Участники преступного сообщества часто меняли места нахождения оборудования. Его периодически транспортировали в различные жилые и нежилые помещения. Поддельные денежные билеты достоинством в 1000 рублей и $100 США члены группы прятали в своих недостроенных домах, гаражах и других труднодоступных местах. То есть в завершающей стадии проводились 7 одновременных обысков. Мы все были в разных адресах, то есть что делает каждая группа, мы не знали. Вот. Мы не знали. Да, мы поддерживали связь, но каждый был занят своим делом. В частности, мы были на обыске у племянника Шахруддинова Адама, Магомед Расула, Магомед Загида. Вот, проводили обыск в частном доме. Как потом выяснилось, они его снимали, вот, вместе с матерью и молодой женой. Обыск ранним утром. Проводим обыск. Ищем доказательства. Идем последовательно. Ничего нет. Одну комнату обыскиваем, ничего нет. То есть возникает сомнение. А где же оборудование? Хотя мы в полной уверенности
вот знали то, что часть оборудования находится именно здесь. Мы решили осмотреть небольшое помещение, это был чулан довольно-таки вместительный, вот, но там не было электричества. Среди всего навального хлама, который там был, это были автомобильные покрышки, автомобильные запчасти. Мы нашли вот, комплектующие к оборудованию, на котором изготавливались фальшивки, бумагу, химикаты, которые используются, то есть специальные средства, клише. Пять фальшивок мы нашли, вот, вычли из подушки. Они свеженькие, были недавно изготовлены. Видимо, в ходе обыска, когда обыск начали, родственники решили скрыть следы преступления. В Татарстане промышляло 4 группы фальшивомонетчиков, объединенные одним центром. В целях конспирации рядовых членов не знакомили друг с другом. Но по телефонным переговорам организаторов следователи смогли доказать, что все они трудились в одном подпольном тресте. И у каждого из лидеров группы были свои методы работы. Так Ахмеду Магомедову всегда было проще найти общий язык с женщинами. Поэтому он привлек в бизнес сначала сожительницу, а затем и ее подругу. Магомедов Ахмед, организатор, привлек для сбыта 2 жительниц города Казани. Это Ярулину и Каримову. Вот, и когда одна из них, в свою очередь, привлекла вторую свою подругу, вот, то есть дала ей 1000 рублей фальшивые, то есть не сказав ей ничего об этом, та пошла в магазин, значит, что-то купила. Вот, там купюра вызвал сомнение у продавца, но в конце концов ее до конца не распознали. И когда Карима вернулась, вот, ее соучастница спросила: ну как у тебя прошло? То есть вопрос не задавали, она говорит: ну вот был какой-то вот такой, ну, непонятный момент, непонятная ситуация, говорит, ну, купюру приняли, то есть я купил все. И Ярулина пояснил ей то, что ну вот теперь ты тоже вместе с нами, тоже будешь заниматься этим преступным ремеслом. То есть Кариму использовали в темное. Из показаний Ахмеда Магомедова. Примерно в мае 2006 года мне на сотовый телефон позвонил Садыков Биаслан и попросил подъехать в Зеленодольск. При встрече Биаслан показал купюры достоинством 1000 рублей и сказал, что они фальшивые. Прибыль 50 на 50. Я согласился. Фальшивые деньги сбывал вместе с сожительницей и с ее подругой, так как они не вызывали подозрения. Действительно, все приятельницы заметили, что Гульнара Каримова расцвела после знакомства с Ахмедом Магомедовым. И дело было не только в горячем темпераменте любвеобильного южанина. Гульнара все чаще появлялась в красивых дорогих обновках. Девушка и ее подруга Динара Ярулина забирали себе примерно по 100 рублей от каждой сбытой купюры. В киосках они обычно покупали пиво, сигареты и другую мелочь. Сдача выдавалась, естественно, настоящими купюрами. Девушки сбывали деньги не только в Казани. Они ездили в Балтасинский, Арский, Высокогорский, Лаишевский, Пестричинский районы Татарстана. Выезжали в соседнюю республику Мариэл. Конкретные точки сбыта Ахмед даже не запоминал, в основном он был за рулем. За покупками ходили девушки. В рейс бригада брала с собой примерно по 10 фальшивых купюр. Все поддельные деньги хранились в гараже у Гульнары Каримовой. Девушки хотели красивой жизни, развлечений. Вот. Они не понимали, что они совершают тяжкое преступление. Они это воспринимали как увлечение. Для них это было романтично. Интересный факт. Многие продавцы, обнаружив, что купюры поддельные, не спешили обращаться в милицию. Рвали банкноты, выкидывали, возвращали недобросовестным покупателям, если сразу обнаруживали подлог. Иногда продавцы выставляли подделку как образец в своей торговой точке. Некоторые купюры через инкассацию банков разлетались по всей стране и всплывали в самых разных регионах. Был случай, когда один гражданин с карточки со своей в банке из банкомата снял денежные средства. И эти же деньги пошел, значит, в кассу того же банка оплачивать коммунальные услуги. И выяснилось, что среди них находятся 2 фальшивые купюры. У мужчины спрашивают, ну тут же вызвали полицию, естественно, мужчина спрашивает: вы где взяли эти деньги, то есть откуда у вас? Ну, сразу подозрение же на него как бы падает, да? Он объясняет, что вот я только что снял в вашем же банке, и вот вам же пытался, значит, через ваш же банк пытался оплатить коммунальные услуги. Вот настолько хорошего качества действительно вот были эти деньги. То есть если бы эту группу не задержали, если бы не
пресекли вовремя их деятельность, ну, понятно, каков мог бы быть ущерб для экономических интересов страны вот, сбытом такого рода фальшивок. Масштаб деятельности фальшивомонетчиков был так велик, что в материалах дела они были признаны межрегиональным преступным сообществом. За время следствия с октября 2006 года по октябрь 2008 в одно производство было объединено свыше 400 эпизодов по факту сбыта поддельных купюр. Объем уголовного дела составил 200 томов. В судебном заседании порядка 900 человек было допрошено. Уголовное дело находилось в производстве 19 месяцев, то есть с момента начала и до постановления приговора. Потерпевшие же были не только из Татарстана, они из соседних республик были, и свидетели, из Дагестана я допрашивал. То есть много, очень большой объем работ был проведен. Наконец, обвинительное заключение было передано в Верховный суд Татарстана. Процесс был длительным, ведь на скамье подсудимых было 20 человек, в работе 200 томов дела. Преступное сообщество было интернациональным и межрегиональным. В него входило 8 уроженцев Дагестана, 7 татарстанцев, жители Мариэл и Магадана, уроженцы Узбекистана, Таджикистана и Азербайджана. Дело было довольно интересным в том плане, что ну, в самом деле нам удалось доказать наличие фактически межрегионального преступного сообщества. Не просто организованные группы, которые занимались сбытом денежных средств, а именно группы более, так скажем, общественно опасные, квалифицирующиеся как преступное сообщество, которое состояло из руководителя. Руководителем был признан Шахрудинов Адам. Значит, из изготовителей, к которым относился его брат Магомед и Магомед Расулов, значит, среднего уровня оптовых покупателей этих денежных купюр у Шахрудиновых и, соответственно, лиц, которые привозили эти деньги в Татарстан и сбывали здесь. То есть, начиная от руководителя и заканчивая рядовыми сбытчиками этих денежных средств. Приговор 20 обвиняемым был провозглашен в августе 2010 года. Верховный суд Татарстана признал всех виновными. Максимальные сроки наказания получили организаторы. Адам Шахрудинов – 15 лет лишения свободы с отбыванием в колонии строгого режима. Садык Садыков – 13 лет. Организаторы сбыта купюр Биаслан Садыков, Андрей Иванов, Ахмед Магомедов получили по 13 лет. Сроки заключения для рядовых сбытчиков варьировались от 4 до 8 лет лишения свободы. Суд подходит индивидуально к каждому из подсудимых для назначения наказания. Учитывается масса обстоятельств, в том числе связанных и с личностью, и с действиями при совершении преступлений. Значит, Каримова, ей минимальный срок был назначен наказания в связи с тем, что она активно, во-первых, сотрудничала с органами следствия, соответственно, рассказала как о своих действиях, так и о действиях соучастников. И, во-вторых, в судебном заседании она действительно признала вину в полном объеме и рассказала, как и что происходило, кто какую роль выполнял, как происходили сбыты, указала места сбыта. Достаточно подробно все вот это рассказывала. Кассационная жалоба обвиняемых рассматривалась в течение 2 лет. В результате приговор Верховного суда Татарстана практически не претерпел изменений. Каждому из подсудимых убавили срок лишения свободы на 2 месяца. По решению суда было уничтожено 11 принтеров со всеми необходимыми комплектующими, 2 системных блока, различные печати и другие приспособления, необходимые для производства поддельных денег. Кроме того, пошли под нож более 500 листов с нанесенными изображениями серийных номеров купюр, фальшивые доллары США, 2630 поддельных денежных билетов Банка России достоинством 1000 рублей и так называемые заготовки. Всего было уничтожено фальшивой наличности на общую сумму более 2,5 миллионов рублей. Значение денег в наше время знают практически все с первых дней жизни. Даже младенцам в конвертах дарят купюры. Но ценность рубля, доллара или, к примеру, маврикийской рупии у каждого своя. У кого-то бриллианты мелкие, а кто-то выкраивает лишний рубль на яблоко ребенку. Увы, но без денег жить мы так и не научились.